Семьи погибших во время боевых действий против Украины северокорейских военных обязывают не разглашать информацию о гибели их родных. Об этом сообщает международное разведывательное сообщество «Информнапалм», сделав перевод информации и важных свидетельств, обнародованных изданием «Свободная Азия». Для подобного режима критически важно, чтобы информация не распространялась вне официальных каналов, потому что согласно информации официальных каналов, они только всех побеждают всегда, они победители, они готовы отразить любые враждебные действия против них. Северная Корея — это тоталитарное государство, причем, наверное, последнее в современном мире классическое тоталитарное государство. Журналисты сообщают, что семьи погибших северокорейских военнослужащих начали получать свидетельства о гибели их родных, вместе с которыми правительство КНДР требует подписать документ о неразглашении. Большинство граждан знают, что военных из подразделения «Шторм» отправили на российско-украинскую войну. Поэтому семьи погибших тоже догадались, что их родные погибли после отправки в Российскую Федерацию. Но власти заставили нас поставить отпечатки пальца под документом, запрещающим говорить кому-то о чем-либо связанном. Мы сделали это и в слезах направились домой, говорит анонимный источник из Северной Кореи изданию «Свободная Азия». Важно, чтобы не было никакой альтернативной информации о том, что, например, большие потери, большие жертвы, потому что это может, например, поставить под удар веру общества в нерушимость режима, в том, что режим непобедим и тому подобное. Поэтому, в принципе, для тоталитарного общества это вполне нормально. По словам источника, на мероприятии присутствовали 10 семей погибших. Им сказали, что военные погибли во время священных военных учений, от которых зависела честь Родины. Я думаю, что таким образом они опять-таки скрывают информацию. Как-то нужно же объяснить, для чего участие, например, северокорейских солдат в какой-то чужой, совершенно отдаленной от них войне. При том, что, опять-таки, Украина никоим образом Северной Корее никогда не угрожала, никогда особо с ней не конфликтовала, но просто потому, что мы находимся в разных точках земного шара. Поэтому нужно для этого придумать какое-то обоснование. Вот они таким образом придумывают его. Журналистам стало известно о подобном мероприятии, которое проводили 27 декабря в городе Токчон. И следует отметить, что такие меры необычны для КНДР, поскольку в этот раз семьи вызвала и передала свидетельство о гибели не армия, как это принято, а партия. Людей же заставляют, например, подписывать справки о неразглашении не только для того, чтобы они не разглашали, не распространяли информацию. Нет. Это в первую очередь тоже, опять-таки, инструмент контроля, инструмент напоминания о том, что люди, которые, например, входят в семьи солдат, которых они отправляют на войну против Украины, все эти семьи, они фактически заложники этих солдат. Отсюда выплывает вполне логичное объяснение, почему северокорейские солдаты не сдаются в плен. Ведь каждое лишнее слово, сказанное против их диктатора, отобразится в дальнейшем на семьях солдат. Российские командиры низшего звена скрывают реальные потери среди бойцов КНДР, передает украинская разведка. Боевой дух солдат из Северной Кореи упал. Их постоянно обрабатывают российской армейской пропагандой о большом значении участия армии КНДР в войне против Украины. В новогоднюю ночь зафиксированы случаи злоупотребления спиртными среди северокорейских солдат, в том числе и тех, которые привлекаются к боевым действиям. Главное управление разведки Министерства обороны Украины в Телеграм. Тем временем в Пентагоне отмечают, что не видят эффективности в участии военнослужащих КНДР в войне против Украины. Белый дом недавно объявил, что около 1000 солдат Корейской Народно-Демократической Республики были убиты или ранены в Курской области. Это также наша оценка. Сабрина Сингх, пресс-секретарь Пентагона, на сайте Министерства обороны США. При этом 23 декабря 2024 года президент Украины Владимир Зеленский после доклада главнокомандующего вооруженными силами Украины Александра Сырского сообщил, что количество убитых и раненых северокорейских военных в Курской области превысило уже 3000 человек. На Курщине В Курской области уже больше 3000 раненых и убитых северокорейских солдат. Россия их просто утилизирует в штурмах. Почему северокорейцы должны воевать за Путина? Ни один нормальный человек на земле не ответит. И, к сожалению, мир почти ничего не делает, чтобы противостоять преступной коллаборации России и Северной Кореи.
Так называемый союз Северной Кореи и России – обоюдная выгода для двух диктаторов, отмечают эксперты. Для Ким Чен Ына это финансовые и военные ресурсы. Однозначно передача каких-то военных технологий, которые Северная Корея могла бы использовать для укрепления и улучшения модернизации своего оборонного потенциала. Ну и плюс, конечно же, как я уже сказала, деньги, потому что Северной Корее необходимо черпать финансовые ресурсы, опять-таки, для того, чтобы расширять ракетно-ядерный потенциал, тем более, что сейчас они готовятся по данным южнокорейской разведки, они готовятся к очередному 7-му ядерному испытанию на полигоне. Для Путина солдаты КНДР – это дополнительная живая сила, в которой Российская Федерация испытывает огромную нехватку. Чтобы взять под контроль Курскую область, Россия не считается с потерями среди солдат КНДР. Напомним, согласно данным США и Южной Кореи, в Россию были отправлены 11 тысяч солдат Северной Кореи. Часть из них после тренировок перебросили в Курскую область. Юлия Грановская для телеканала Freedom.